Подняли нас по тревоге, вот. чего нам никто, никто не сказал, едем на три дня, не больше. Поехали в Чернобыль город сам непосредственно. Нас распределили уже по пятикилометровой зоне на веселение. Самое страшное, когда вечером уже начало темнеть и вот так выселили на село, приехали два две машины электриков за селом два пролета провода обесточили полностью село и мертвые село становится. Что самое жалко было, это батальон внутренних войск, солдат, срочной службы. Нас хоть раз-два, у три дня там переодевали, там, ну где-то умыться можно было. Они ж жили прямо в БТРах. Никто их не переодевал, никто ничего не это самое. Это коммунистическая политика, которая все, как говорится, тайно покрыта мраком. Все уманчивалось, все заманчивалось, все ховалось, все не, ничего людям не рассказывало, ничего не это самое. Гласности никакой не было, ничего не было, все. В 2003 году у меня кровь начала там, гемоглобин падать, все, ну это поддержали все. А потом внезапно лег я на обследование в диагностический, первый раз за всю жизнь в диагностический центр, и меня обнаруживает рак желудка. Меня направляют в онкологию, в онкологии меня Ярков Иван Петрович прооперировал, 12 лет я уже прожил.